Вам, в ефірі телеканалу Родана Бесіди про вічне» Я рада вітати усіх наших глядачів. Починаємо сьогодні передачами із розмови про Роман Пушкіна і Євген Онігін. У нас в студії протиреї Олександр Горовенко. Деця Олександр, я вас вітаю. Здравствуйте. Ми підійшли вже власне до тієї частини роману, де Тетяна виходить заміж, де Онігін в неї закохується. От і про що би ви хотіли поговорити сьогодні, на чому б ви хотіли наголосити нашим глядачам? Так, да, іменно цей момент, коли. Когда... Онегин влюбился в Татьяну, но не в ту Татьяну, которая писала ему письмо, а в Татьяну, которая стала иной, которая перестала быть бедной девочкой, читающей французские романы, которая стала женой знатного человека, которая стала графиней, и по своему титулу она стала намного выше его, по своему поведению она стала неизмеримо выше Онегина. Когда они впервые встретились после вот этих перемен, то Онегин заметил, что в Татьяне никаких, никаких изменений при его встрече не произошло. В лице она ничем не выразила, как бы те прошлые чувства к нему. Ни в словах, ни во взгляде Онегин не заметил той былой Татьяны. И именно вот новая Татьяна, которая ему встретилась, она настолько его поразила и поразила ее недоступность, что он в нее влюбляется. И Пушкин в этот момент вставляет такое нравоучительное стихотворение, которое говорит, что которое сравнивает всех нас с Евой. О, люди, как похожи вы на прародительницу Еву, что вам дано, то не влечет, вас непрестанно змей зовет к себе, к таинственному древу, запретный плод вам подавай, а без того вам рай не рай. Это как бы нравоучительная часть романа, где Пушкин показывает, что больше всего нам хочется того, чего мы не имеем. И об этом состоянии человеческой души, как всеобщей нашей болезни, я хотел бы поговорить. Можно как бы кратко ее назвать о благодарности или о неблагодарности людей. О том, что мы не имеем ценить то, что у нас есть, и что нам хочется того, чем обладают другие. В принципе, на этом построена вся реклама. И вообще наше общество, общество потребления, как его называют, оно рождает как говорил Андрей Ткачев, хронически недовольных людей. Вот. Ну, уже такая природа людина, такой ненасытной была створена? Вот, Нет, люди. созданы были... В принципе, голод у нас существовал, но этот голод должен был удовлетворить Бог. И удовлетворив его не в Боге, этим мы согрешили. Некоторые святые отцы говорят, что в грехопадении первых людей были совершены все грехи, здесь блуд, люди изменили Бога, они выбрали другого, другое mm -hmm. существо, здесь и чревоугодие, здесь и зависть, потому что зависть — это желание обладать тем, тем чего он, нет. Да, да вот mm -hmm. вышел новый телефон, а у него там на пять функций больше, чем у того, что у меня в кармане, и мне его хочется. Хотя мне эти функции не нужны, я ими пользоваться буду два раза в жизни. Когда куплю его и когда буду его отдавать кому-то в подарок. А, а вот я люди говорят, что я бываю била за аздристь. Вы вот бывает черная, когда там <coughs> бывает била. Ну, это как говорят: я тебе по-доброму завидую, uh -huh. что вот у тебя все хорошо. Не знаю. Может, я такой плохой, у меня белой зависти не было, я ее не чувствовал. Вся зависть, которая у меня есть, она самая черная, самая вот, вот ночью в 12 часов в выключен, при выключенном свете, это цвет моей зависти, когда я завидую. Вообще зависть это желание чужого. Mm -hmm. Как можно желать чужое по-хорошему? Mm -hmm. И я этого не понимаю. Ну, есть такое словосочетание. Может, это с люди так, ну, якось ну, кому с как как ближнему. Да, ну, так разделение так радости. Угу. Вот я вижу, что кому-то хорошо, я за него радуюсь, но это уже не зависть, это уже жизни по Да, тут как бы логическая ошибка, которая именуется подменой понятий. Угу. Вот, одно понятие назвали другим. Как бы это уже не, не столь важно и не касается особо нашей темы, угу. но вот все грехи, они были совершены возле древа познания добра и зла. И блуды, и чревоугодие, и зависть, и прислушание воли Божией, и самоволи, и желание выделиться гордыня. То есть вот весь набор, что мог согрешить человек, он там сделал. И один из этих грехов — это неблагодарность. Адам и Ева имели все — Живи, радуйся, благодари Бога за то, что имеешь. Но вот Бог, даровавый свободу своему созданию, он дал ему свободу выбора. Поступай, как хочешь. Вот, угу. вот дерево, а вот я. Ты волен идти туда, волен идти ко мне. Мы выбрали туда. Вот. И с тех пор мы вот этим этой неблагодарностью мучаемся, потому что э, все, что мы как бы ценим, ну в большинстве, все, что мы ценим, это либо то, что уже было в жизни, э, либо то, чего хоч хотим мы достичь. Там, молодость, там, влюбленность, то, что было. Имеется mm -hmm. в виду здоровье там, телесное. А чего хотим достичь, это там, карьера какие-то, материальные удовлетворение потребностей там, и прочее, прочее. Ну, у каждого желания как бы свои, но главная проблема у всех людей это то, что мы не имеем благодарить за то, что есть. Но дуже часто люди говорят, что легко быть вдячным, если ты, например, богатый, у тебя все есть, Ти не знаходишся в стані там, голоду, от зараз дуже багато людей страждає від голоду. Так? І от кажуть, тоді легко дякувати. А якщо ти перебуваєш ну, в дуже тяжких умовах, як дякувати за ці умови? Можливо, це людей подвигає до того, що вони стали невдячними. Я бачив сказочно багатих людей, які неблагодарні, які Не Им счастливы, да? Они, да, в глазах радости от обладания этими средствами, которые, ну там, праведно неправильно нажиты, я этого судить не берусь, это не мое дело, но вот человек обладает огромным достоянием по, по нашим зарплатам, там, если 5000 гривен зарплата, это уже большая зарплата для нас, угу. то эти люди сказочно богаты по сравнению с нами но радости в этих глазах я не видел. Я видел и бедных, которые также не благодарят. Есть mm -hmm. из каждого правила не значит, что если ты беден, то, то ты будешь благодарен там, Богу за все, даже если ты христианин. Нет, не факт. И как бы есть исключения и там и там. Как говорил Ян Златоуст, что богат это не тот, у кого много денег, а тот, кому их хватает. Mm -hmm. То есть если твои потребности соразмерны с твоим материальным положением, то ты богат. Вот как бы недавно пытался объяснить это своей дочери. От, mm -hmm. там, папа, у тебя много денег. Я говорю, я... нет, ты богат, да, говорю, я богат. У тебя много денег, наверное. Я говорю, не столько много денег, сколько мне их хватает. Вот мои потребности, они покрываются mm -hmm. моим там, материальным состоянием. И понимание вот этого, что мне хватает, это уже было бы очень хорошо. Проведем параллель. Пьер Безухов, Толстой, война и мир. Вот человек тоже с высшего общества, тоже вот этой хандрой поражен, который искал цель жизни то в масонстве, то в благодетельстве человечеству на войне пошел искать и в конце он обрел радость и свободу и значит и благодарность в плену у французов потеряв все будучи в опасности быть убитым застреленным он только там возле костра сидел и начал смеяться громко так что все удивились говорит в плену говорит а моя душа свободна Я, я свободен, я, ви мене не можете uh -huh. От Только там він осознав, оцінів, що те, що ми маємо, це Ну состояння. Дуже багато наших людей, ну, і священомучеників, і тих, просто хто не стали священомучениками, але пройшли табори, говорили про те, що там вони відчували свободу і. Повноту життя, незважаючи на усі муки, на все те, що було. І напевно, це те, про що ви говорите зараз, про цю внутрішню свободу людини, яку ніхто не може відняти. Да, І на того, подяку навіть за те, що трапляється щось погане з людиною, але людина може з цього поганого винести щось добре саме для своєї душі. Для да, себе. Вони, от, крімі, от, свободи, от, всього зовнішнього, вони обрели дар благодарить за малые. Вот это пишет Солженицын, это пишет Варлам Шаламов, те, которые mm -hmm. вот прошли такие ужасы, о которых просто читаешь, и как? Как так вот? Как можно выжить? И они не только выжили, они оттуда вышли совершенно иными, и вышли оттуда людьми, не потеряв вот в этих страданиях, как бы, последний человеческий облик за, за борьбу в борьбе за выживание. Они научились благодарить за за слово здравствуйте, за кружку чая. Они научились благодарить за то, что можно стоять у окна и видеть небо. Когда их там по 30 человек в камере для двух человек набивали и тот, кто у окна, это был там какой-то авторитетный человек в этой камере. И увидеть улицу небо дерево что угодно это было как, как побывать на свободе эти люди они могли по-настоящему начать благодарить за то что за то что они имели вот это малое ну много ли из нас вот сегодня утром проснувшись сказали слава тебе боже вот встал сам ноги работают вижу слышу могу дышать есть какая-то еда в холодильнике мыны да, не обозра Да не бомбят есть вода из крана угу. которой можно умыться можно за это сказать слава тебе господи это будет лучшая молитва утренняя. а можно это все иметь и сказать опять коптит кмк угу. соседи дрель включили там чужие дети кричат встают в школу чего они угу. орут все время. Опять воняет в подъезде. И, то есть можно те же одни и те же события. Поним, за, да, с одной стороны, за них благодарить, а с другой стороны, за, на них роптать. Как э, мы знаем, сказка о рыбаке и рыбке, угу. вот там старуха, это, это мы все. Мало, мало, мало. Или замечательный мультик "Падал прошлогодний снег". Угу. Маловато мало будет. будет. да. Вот это, это о нас. Это вообще вот советские мультфильмы. Они там столько мудрости в них. Вот казалось бы мультик там, пластилиновый, внешне никакой, как бы ничего такого привлекательного, а столько там вот ума доброты, остроты, мудрости. Вот одна это маловато будет. Это уже за, за этот кусочек мультфильма надо Оскар давать. Потому что это, это у нас. Это о том, что писал Пушкин. Так вот, возвращаясь к бабке вот этой, которая все требовала, это показывает наше состояние. Есть, конечно, претензии к деду. Uh -huh. Почему он бабу на место не поставил? Uh -huh. Или почему не сказал рыбке, преврати в жабу uh -huh. на два дня? Вот вместо дворянки столбовой. То есть, и вот нежелание благодарить за малое, оно приводит к тому, что мы теряем то, что uh -huh. имеем. Ну так, как uh -huh. вышло у Анигина, что он втратил Татьяну. Христос сказал, если ты верен в малом, uh -huh. верен, умеешь благодарить. Ведь наша главная служба э церкви, вот вообще церковная служба, литургия, благодарение. Угу. То есть Богу надо быть благодарным. Ему да, надо не, не столько даже наше покаяние и какие-то просьбы, сколько благодарение. А от знаєте, я б, мабуть, тут порівняла те, про що ми говоримо, от те мале про що ми говоримо, за що дякувати, з церковною притчею, яка ну трошки про це не говорить, яка говорить, що царство Боже, подібне до зерна гречичного, яке виростає в дерево. Да, от, напевне, те, що маленьке ми отримаємо, ми просто не бачимо, що оце малесеньке колись із часу може вирости у щось велике, з чого буде радість і нам, і тим, хто нас оточує. І напевно, тому ми і не дякуємо. Просто не вміємо подивитись уперед. мы не умеем смотреть и, и сейчас uh -huh. просто вот поблагодарить. Пока спина не болит, ну когда это я Богу сказал, Боже слава тебе за то, что у меня вот, позвоночник работает. Uh -huh. А только спина заболела, так я понял, что у меня есть спина, оказывается. И Бог давал и чтобы она гнулась в разные стороны, когда мне это надо было. Только когда Бог сказал, а ну вот так попробуй, uh -huh. ого, Боже помогай, лекарства, мази, бассейны там. Надо что-то предпринимать. Но самому-то не доходит, что вот скажи спасибо Богу. Угу. Скажи спасибо, что живой, как пел Высоцкий. Он закончил эту песню. Кому сказать спасибо, что живой? Богу сказать. Угу. Вот Андрей Кураев сказал такую фразу, что атеисты — это самые несчастные люди, потому что, видя закат, видя восход, видя звезды, видя небо, они, не, они хотят сказать спасибо, но не знают кому. Вот это к нам. В первую очередь, как к христианам обращается Пушкин, вот с этими словами. С этими словами обращено к нам Евангелие, когда Господь исцеляет 10 прокаженных, 9 идут исцеленные, 10 возвращается, mm -hmm. и Бог ему говорит, иди, вера твоя спасла тебя. То есть благодарность этого человека спасла его. Те получили то, что просили, они исцелились от проказа. Но спасся только один из десяти, который mm -hmm. сумел сказать благодарю, который смог сказать спасибо. Вот э, это весьма назидательный урок. И поэтому, дочитав до этого места до Пушкина, э, развернитесь в своей квартире, где вы там живете, посмотрите, что вы имеете, и поблагодарите за это. За окно, в котором видно небо, за грязную воду, которая бежит с но ну, это вода. вот Если посмотреть, как в Африке живут, когда yeah. дети служб пьют, то наша вода — это это райские фонтаны. Сегодня мы бачим такие фотографии у нас на Донецку. Так само пьют солдаты, так само пьют мирные жители. Столько, ну, насколько людям может быть тяжелее, чем нам, сразу оказывается, я живу во дворце, я живу mm -hmm. лучше всех. У меня такие шикарные условия жизни, у меня вот такой богатый стол, там обеденный, у меня такие возможности неограниченные, что за это постоянно надо в сторону неба и в сторону окружающих людей говорить спасибо, спасибо, Бог, благодарю. Много ли из нас вспоминает свою первую учительницу? Mm -hmm. Самое элементарное. Она же сколько сколько мороки вот с нами mm -hmm. дураками в школе было что мы учиться хотели? Нет, конечно. А вот один-два учителя, вот один-два, но приложили свое сердце к тебе, чтобы тебя научить книги читать, тебя научить любить что-то красивое. А часто мы их вспоминаем? Никогда. Кто? О здравии пишем только своих любименьких сыночков-алкоголиков, дочерей-наркоманок. Да, а о здравии своей первой учительницы или ее упокоении много из нас молится? Спасибо в их сторону. Много мы сказали. Да, когда-то цветы дарили, там какие-то теплые слова были при прощании, но это же не покрывает того труда, который они вложили в нас. И поэтому быть благодарным — это быть христианином. Если ты не благодарен за то, что имеешь, ты не христианин. Понятно, что когда тебя болезнь скрутила или скорби сжали твое сердце, за это благодарить очень тяжело. И mm. даже такие люди, как праведный Иов в Евангелии, мы видим, mm. что он, до этой высоты он не смог достать. Но этой высоты нас и не требует Бог. Та, туда восходят только Обрань, да, те, которые имеют силу. А нам благодарить за то, что ноги шевелятся и пальцы вот сгибаются, и можем этими пальцами взять хлеб. И можем своими зубами его жевать. И можем его проглотить. Вот это, это же чудо на самом деле. Вот, видеть, слышать, обонять, вот, осязать это, это же, если в это вдуматься, то это ну, настоящее чудо. Это, мы не замечаем этих чудес, потому что ну, слепы. Mm -hmm. А научимся благодарить. Тогда каждый день для нас будет чудом. Уехала маршрутка, это же чудо, я не успел на нее. Чудо Божье, но ну вот Бог так распорядился. Я опаздывал на работу, а тут маршрутка, да еще и свободное место. Это ли не чудо? То есть научить замечать чудеса вот в наших серых буднях, как нам кажется, это, это, это очень высоко. Это, это мелко на первый взгляд, но как для христианина, это очень высоко, и эта высота нам необходима. Я вам очень благодарю за эту разговор. Ангелы-хранители. Наші бесіди про вічне і сьогодні ми завітали до храму Різдва Пресвятої Богородиці. Ми завітали сюди не випадково, адже сьогодні ми будемо говорити про одного із настоятелів цього храму, а саме про отця Михаїла Пухальського. Про нього нам розповість і родоякон Митрофан. Отець Митрофан, я рада вас вітати. Доброго дня, отець Митрофан. Чому ми саме на цьому місці зустрілися, щоб проговорити про отця Михайла Пухальського? Справа в тому, що все життя отця Михайла Пухальського пов'язане з Кривом Рогом, його народження, дитинство і навіть його мучинська кончина, яка сталася саме на в цьому місті. Скажіть, будь ласка, що нам взагалі відомо про отця Михаїла Пухальського? Слід зазначити, що в Кривому Розі служило кілька священиків з цим, з цим прізвищем. В Миколаївському храмі нам відомі отець Павло Пухарський і отець Іван Пухарський. Це була ціла династія? Мабуть, що так. Звичайно, що нам, на жаль, зараз невідомі ці династичні їхні зв'язки, родинні зв'язки, але можемо. З певною долою вірогідністю висловити думку про те, що дійсно вони були між собою у родинних зв'язках. Крім того, на карнавацію Покровській церкві першим настоятелем також був Пухарський, отець Іоанн. І, можливо, дійсно вони були родичами. Просто ми навіть не знаємо по батькові отця Михаїла. На жаль, він народився у 1870 році. Навчання його проходило в Одеській духовній семінарії. Він завершив її на відміну другим по рейтингу випускників, і також при випуску отримав звання студента, що було дуже почесне на той час. А що більше не отримували звання студента, от інші там семінаристи? Я думаю, що студент це було таке звання людина, яка штудіює, так, навчається дуже від добре, відмінно. І тому вже якби з наслідками цього студіювання людина отримувала цей статус студента. А потім ну, якби семінарія вона була навчальним закладом середнього, середньої ланки. А вже академія вважалася вищим навчальним закладом, тому лише випускники семінарії називали студентами для вступу в духовну академію. І цікаво те, що в Одеській духовній семінарії отец Михаїл Пухарський навчався разом з Володимиром Бабурою. Своїм попередником по настоятельству у цьому храмі Різдва Пресвятої Богородиці. Мова про нього йшла в наших попередніх передачах. А як склалася доля отця Михайла Пухальського після завершення семінарії? До призначення у Кривий Ріг отець Михайло служив у селі Володимирівка та у містечку Велика Олександрівка Херсонського повіту. На криворіжі він з'являється у 1907 року, коли його призначили 28 жовтня у храм Різдва Пресвятої Богородиці. На той час парафія Різдво Богородичного молотованого будинку складала. Більше 2,5 тисячі осіб. Крім того, до цієї парафії входили не лише місцеві мешканці, найближче до нашого храму, але також мешканці сіл сусідньої Катеринаславської губернії. Це шмаково і дубова балка. І традиційно до пастерських обов'язків отця Михаїла входило викладання у школі грамотності закону Божого, а також співу церковного читання церковно-славянської мовою, граматики і чистописання з арифметикою. Що змінилося у храмі із приходом саме цього настоятеля? треба зазначити що у 1909 році він здійснює тут перебудову храмової споруди була піднята стеля надбудовані підпружні арки і завдяки цьому збільшився внутрішній об'єм нашої церкви чи збереглися якісь відомості про родину отця михаїла на даний час письмових свідчень у нас немає але дивом збереглося фото 1914 року отця михаїла з матушкою і разом з його дітьми на ній ми бачимо чотирьох дітей, три дівчинки і один хлопчик. Як сталася їхня подальша доля, важко уявити, тому що насувалися страшні часи революції та гоні на церкву. Ми знаємо про те, що цю родину спіткала мученицька доля. Як це трапилося? 1917 рік. Це початок революційних подій. На Україні змінюється дуже жваво влада. Спочатку Центральна Рада, потім сюди приходять більшовики. На допомогу центральній раді вигнати більшовиків, запрошуються німці. Потім виганяють німців. Гетьманська влада Павла Скоропадського, І в цей час зміни влад, звичайно, що кожен хотів урвати якийсь кращий шматок. Почали нападати на церкви, грабувати ці храми. І ось у цих важких обставинах, у березні 1918 року, відомим місцевим бандитом Микиту Тітіором, який хотів, мабуть, поживитися церковним майном тим, що було коштовного у храмі. Він нападає на будівлю. Де проживали отець Михайло Пухальський разом з родиною, починаючи шукати якісь церковні цінності або сімейні цінності, він у трьохгодинних тортурах мучає дружину і отця Михаїла і вбиває їх після тяжких страждань. Вони прийняли мученицьку смерть на цьому місці. Давайте пройдемо туди. Саме тут, на цьому місці, стояв будинок, де відбулися ці жахливі події. Отець Михайло був похований на церковному кладовищі біля Миколаївської церкви, саме на тому місці, де зараз знаходиться сквер біля пам'ятника Леніна. Після зруйнування Миколаївської церкви у 1934 році його могила була перенесена на цивільний цвінтар. Але зараз, на жаль, місце його поховання нам невідоме. Після тих жахливих березневих подій вижило дві дитини, старшого хлопчика, п'ятирічного звали Володимир. Меншу дівчинку, якій було лише два з половиною роки, забрали у сім'ю У Дніпропетровську подальша доля їх нам невідома. Нещодавно ми познайомилися з онукою отця Михаїла Аллою Володимирівною і сподіваємося, що завдяки їй стануть відомі ще якісь сторінки із долі цієї родини. Один ранньохристиянський мислитель Тортуліан якось влучно помітив, що кров християн є сім'ям церкви, на якій церква зростає і розквітає. І дуже хочеться вірити, що активна діяльність парафії при храмі Різдва Пресвятої Богородиці. Діяльність недільної школи вона багато в чому завдячує саме жартовній службі і мучені кончині отця Михайла Пухарського і його родини. Бесіди правічно підходять до свого завершення. Мені залишається тільки попрощатися з нашими глядачами і побажати вам усім миру, любові і здоров'я. Ангела, всім хранителя!